Друзья, всем привет! Канал Я Гараж, давно видосиков не было. Ну, такое, то с ютубом эти замедления, различные блокировки, то по здоровью, то осенняя аллергия. Вот, слава богу, сейчас практически прошла уже. Сегодня ветер дует, так, чуть-чуть дискомфорт. То просто место, вот 256 гиг в телефоне, закончилось. А закончилось потому, что снимал какие-то мероприятия дочери в Ультра HD 8К и забыл настройки обратно вернуть. Короче, просто очень быстро все место заполнилось, там видосы по 8, по 9 гиг. Вот. Как-то так. Короче, ситуация какая? Давайте к делу. Что решалось в последнее время? Значит, смотрите. 316 спринтер, 2.7, мой любимчик, да, мотор вот пятикотловый. Какая с ним была проблема? Он после установки вот головы, которая сейчас на нем, она сейчас где-то 150 тысяч уже прошла, но вот после установки он бубанил во впуск. То есть, как бубанил? Вот заводишь машину, и она на холостых прям, пока холодная, вот такой звук. Снимал патрубок с интеркулера, ну вот, не помню с какой стороны, но прям через интеркулер, через вот это все, через спуск, прям этот звук очень громкий становился. 1150 вот я как проехал, представляете? Потому что то времени не было, то это, ну и как-то она прогревалась, этот звук проходил. Сначала быстро, потом медленнее, а потом он вообще как-то почти перестал исчезать и на холодную, и на горячую. Поначалу, кстати, эффект такой был, когда масло только поменяешь, пока свежее, он вообще почти не бубанил. Ну, буквально там 4000, один рейс порядочный. И снова начиналось вот это вот бум-бум-бум-бум-бум. В конце концов записался на сервис на тот же, ждал очередь, отдал машину, она у них простояла почти месяц. За этот месяц у них то форсунки не могли снять они, то клапанку мне поломали, вот в итоге заваривали. Вот сейчас эта клапанка, она на заварке, вот аргон, вот здесь где этот квадратик, вот тут боковая стенка, они третью форсунку доставали, не знаю как, но... Короче, такая была проблема. Ну и в итоге выдали мне машину, проблема эта так и не исчезла. И я решил, что ну надо эту проблему решить самому. Тут еще турбина перестала работать, и я как-то начал этот вопрос решать, и в итоге дошел до этого. Думаю, ну уже сам буду делать. В итоге все поснимал, повынимал форсунки. Купил, кстати, вот такой спецключ для топливных линий. Ни много ни мало косарь стоит. 1000 рублей. Вот. И то, это я чудом нашел, потому что в основном они наборами по 3 штуки идут. Набор где-то 4, там 4500, 4800. Вот, и эти тоже хорошо им идут. Вот, видите, какая прекрасная штуковина. Нет, помогали, конечно, эти ребята не раз, нормально, но в этот раз что-то вообще я приехал. Говорю проблему свою, как будто это все куда-то в молоко, в космос, в невесомость. Они как будто все знают, а на самом деле, как бы вот так. Итак, погнали дальше, покажу. Как я вычислил проблемный цилиндр хотя бы. На нем труба одна грелась больше, чем остальные. Вот. Причем по температуре вот этот вот свистопляска получилась, что это первая труба, самая ближняя к термостату и датчику температуры. За счет того, что эта труба грелась больше, чем остальные, термостат также само грелся больше, чем должен при нормальной работе. Соответственно, получалось так, что зимой вот эта проблема была, недогрев мотора. То есть он раньше, чем надо, просто открывался. Из-за вот этого. Хотя, опять же, тут многие специалисты, которые там прям все знают, они говорят, такого быть не может. Там, ну, короче, поняли. Наряжают вот эту пургу. Ну, вот я говорю по факту то, что у меня произошло, то, до чего я дошел. Этим мне тоже на сервисе. А как мы вычислим цилиндр? Это надо все компенсаторы менять сразу. Но не знаю, просто взял, включил банальную, простейшую логику.
просто вот ковырялся с мотором, вот тут трогал эти трубы. Ну, понятно, что вот как-то что-то делал, и в процессе понял, что, блин, да вот, первая горячая, вот, ну, завел машину, вот она работает минут 5, прогревается мотор. Первая уже горячая прям, остальные еще холодные. Вот. Второе, ну, стетоскоп. Мы ничего не услышим. Ну, надо хотя бы понимать, что ты должен услышать, что вот трубы эти начал слушать. По первой трубе резкий, отчетливый, высокочастотный звук щелчков. Не такой, как мы слышим вот уже возле машины. Да, он более такой басовый. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. А вот в этом самом в стетоскопе по трубе звук примерно вот как если я отверткой буду вот такой. Вот такой. Можно даже подумать, что клапана поршень касается. Ну, такой похожий звук. Ну, дальше все это я снял, разобрал, форсунки подоставал, клапанную крышку. Да, кстати, с клапанкой. Вот один болт оказался обломан. Тут 20 ньютон-метров по мануалу. Ну, как по мне, многовато. Я думаю, 18 вполне достаточно тянуть. Ключ динамометрический есть. Все как бы... Это все подоставал, линии открутил, все. И что я выяснил? Первый цилиндр, впускные толкатели, я их сейчас покажу. Вот так вот просто, опять же, методом логического анализа. Вот так просто пальцем все прокручиваются, а один зажат. Вот как у меня было на Лексаре, когда после пропана, что клапана позажимало. И здесь то же самое, зажат клапан. Кому не говорю, говорят, да нет, не может быть, компенсаторы наоборот, они проседают и там легко нажиматься начинают, не держат типа. А такое, что ну, поджало клапан, это такое не бывает. Тут мне тут люди говорили. Но я думаю, ну бывает, наверное, я их достал, сейчас, кстати, покажу. Вот они, два толкателя, которые были на первом цилиндре, в том же порядке, как они стояли. Я их когда вытащил, сразу, ну, понятно, вал открутил. Кстати, чтобы вал открутить, надо снять вот этот насос. Но чтобы его снять, вот видите, вот этот болт, ну, сюда ключик плохо подлазит, пришлось снять еще вакуумник. То есть сначала вакуумник, два болта, раз, потом насос низкого давления, ну, подкачивающий, два. И потом у нас... два варианта: либо переднюю крышку башки снять. У меня с ней возникли проблемы, потому что вот такие болтики тут. Вот этот я открутить не смог, он слизанный. И я нашел второй вариант с самого распредвала. Там на 17, по-моему, голова, уже не помню. Ну, короче, не суть, там все просто. Выкручивается вот этот переходной вал от насоса до распредвала. По мануалу там 50 ньютон-метров момент. И вот его когда выкрутил, здесь успокоитель цепи стоит, распредвал тогда достается. То есть я таким путем пошел. И потом его также затянул нормально. Так вот, по порядку. Вот этот, видите, первый толкатель. У него как ореолы кружками такими. То есть он, по идее, нормальный. И он не был зажат. А тот, который зажат, вот он как побитый такой. У него нет кружков. Он как покоробленный такой. И вот, собственно, он был поджат. Я что сделал? У меня были толкатели с башки, которая долгое время пролежала. То есть неизвестные. Микрометром попромерял. По всем цилиндрам у меня 19,5 миллиметров. Вот это расстояние от зеркала до пиптика. А на тех, которые лежали, на них 20 миллиметров. То есть полмиллиметра разница. Я понимал, что поставлю, если они тоже заклинившие, то клапана окажутся поджаты. Поэтому я что сделал? Я с третьего цилиндра заведомо рабочие толкатели перекинул на первый. Вот. А на третий уже поставил те, которые, ну, неизвестные. В надежде, что они проработаются и примут свой зазор. Ну и, собственно, потом, когда я соляру прокачивал уже перед запуском мотора, они, походу, свой зазор приняли, стали на место, и мотор, ну, как завелся нормально. Сейчас только по пятой форсунке чуть-чуть она воздух стравливает, наверное, под шайбу. Какой-то мусорок попал, наверное, надо будет, ну, ссор какой-то мелкий. Надо будет сейчас ее выкрутить обратно. Вот, по ходу дела, уже сегодня вынял эту пятую форсунку. Нашел, почему
травила из-под нее, потому что шайба эта медная. Но это сейчас я уже ее намазал намазкой керамической, смазкой этой антипригарной. Шайбу чуть намазал. Короче, шайба грязная была, закоксованная. Ну и шахту немножко почистил. У меня, благо, есть опытный образец. Вот старая башка. И вот, грубо говоря, шахта первого цилиндра. Ну, я так взял старую зубную щетку, тряпочку на нее, ВДшечка, ацетончик и, в принципе, на примере старой башки получилось. Потом пошел уже в моторе этой машины. Сделал. По намазке. Можете сказать, может я как-то не так, может сильно мажу, может нет. Ну, видел я, к чему это приводит, когда смазки нет. Последствия печальные. Но вот то, что сейчас вот успел уже заметить. Я-то их ставил, уже мазал, и шайба оказалась, что подтравливала. Так вот, кстати, шайбу хотел новую взять, но по времени уже без 5:05 вечера магазин закрылся. Если на бэушной не получится, завтра новую куплю, поставлю. Бэушную очистил, взял просто вот крышку от ВДшки, налил туда ацетона и прям в ацетоне ее искупал где-то полчасика. От нее все отлипло. Весь этот нагар, сажа. И на самой форсунке тоже. Так вот, когда шайба начинает пропускать, то, что я увидел сейчас на своем примере, вся вот эта смазка, вот то, что мы мажем, ее просто выдувает вверх. И все равно внизу все оказывается в коксе. То есть, ну, вот так получается. Если сначала форсунки плохо затянул, то, ну, как бы грош цена этой намазки, она не поможет. Сколько мне стоило все, что я купил для ремонта и вообще что происходило, я расскажу чуть позже, потому что у меня на одной форсунке резьбу сорвало, я резьбу восстанавливал, набор покупал. Хотя, что позже, давайте сейчас расскажу. Значит, пасту вот такую я взял за 1400 рублей, хотя вот в интернете жена позже за 1200 ее нашла, ну я за 1400 уже купил. Потом... что, ну, динамометрический ключ у меня был уже, один запасной форсуночный болт у меня был, один болт для передней крышки головы я купил за 200 рублей, вот, потом набор вот такой для восстановления резьбы я купил за 1200, плюс к нему докупил там еще метчик именно М6, честный, за 270. К ним купил гужоны, вставки длинные, там 15-миллиметровые, еще за 450 рублей. Но эту оправку, держатель для метчика тоже купил за 300 рублей, хотя он не понадобился. Впоследствии я метчик заряжал просто в обычный ключ-трещотку и так нарезал резьбу. Сверлить тоже не пришлось и особо не получилось бы, потому что сорвало резьбу на 4-й форсунке. Дрель туда не залезет, какой-то, опять же, миниатюрный шуруповерт, то искать, опять же, покупать. Короче, в итоге я потихоньку нарезал резьбу как есть, потому что ее там совсем не было, ее срезало основательно. Ну все, гужон потом вставил, прошелся по резьбе честным 6-м метчиком и... короче, 4-я форса на месте. Вот, блин, что я еще покупал? Честно, я не помню. Но из-за вот этой проблемы нагрева, из-за неверных показаний температуры, то, что я же говорю, первый цилиндр, я и радиатор таким образом поменял. Ну, может, и пора было уже. Новый радиатор. Хотя старый классный. Старый радиатор Nissen's, хорошего качества. В коробку от нового загрузил. Новый вот китайский SAT. Ну, на Lexus я ставил себе SAT, ходит. Вот и на Спринтера решил тоже сатовский поставить. Ну, запасной теперь, считай, есть. Кстати, ключ, трещотка, вот метчик, тот, который под ремонтную резьбу, он, по-моему, я его в Ешку 10-ю заряжал, ну, в Торкс, Ешку головку. А который честный 6-й, я его в шестигранник 6-ку заряжал, он хорошо сидит. Вот так. Ну вот эту лапку я еще, да, за 1000 купил. Ну, можно и без нее обойтись. Ну, очень напряжно, сбитые руки, слизанные гайки эти топливные. Ну, вот с такой ножкой лучше.
Ну и еще вот здесь вот один болт клапанной крышки, у него головку сорвало. Благо, самый ближний, по сути. Ну, надеюсь, я что-то с этим тоже смогу решить. Если не будет отсюда потеть масло, я и трогать не буду до следующего раза. Там видно, шпилька торчит. Если клапанку снять, его можно даже простыми там пассатижами выкрутить, я думаю. Ну или дремелем пропил сделать под отвертку и отверткой его выкрутить. Ну, будет потеть, ну, может что-то и придумаю. Хотя что тут придумаешь? Только клапанку снимать. Ну, неохота. Кстати, была проблема еще, что антифриз из колодца резьбы третьей форсунки вот, выливался. Не знаю. В прошлый раз на герметик сажали болт форсунки, и все было нормально. В этот раз я так же само сделал. На герметик посадил, и другие болты так же само на герметик посажал. На всякий случай, не знаю. Может, это неправильно, скажете. Ну ты, Макс, и наколхозил. Но, друзья, так сказать, каждый тут хозяин-барин. Хотите все правильно, едьте на сервис. Я уже съездил. Спасибо. Сам потихоньку делаю неправильно, наверное. Ну, надеюсь поехать в рейс. Как-то так. Вот. Сегодня понедельник. Надеюсь, к концу недели уже выскочить. Ну, попутно здесь все вот повычищал, почистил. ТНВДшник, тут все. Трубки, все такое. Почистил. Кстати, вот с этой лапкой. Там трубки и проводку от этого клапана-регулятора в рампе отсоединять не надо. А если обычным ключом на 14 крутишь, ну, вот у меня там и разрезной, и такой. Кстати, от разрезного даже меньше толку. Вот обычным таким ключом стандартным, рожком, можно пооткручивать. Так вот, с ними, с обычными ключами, там надо проводку отсоединить от фишки, ну, потому что мешает. И саму вот эту трубку обратки с ТНВДхи, вот она идет. Вот. Как бы надо отсоединить. Ну, вот как-то так, друзья. Все рассказал. Ну, по деньгам я говорю, ну сколько там мне денег? Ну, вложился, по сути, в свой же инструмент. Ну, может, 1004 где-то и потратил. Но, тем не менее, купил вещи, с которыми даже приятно работать, да. Ну, набор для резьбы в сумме там с допами мне где-то 2200 обошелся. Смазка это для форсунок 1400, это уже 3600. Лапка это 1000, 4600. Ну, да, на пятерочку я скупился. Плюс там взять расходники, всякие ВДшки, ацетоны, там то, что вроде по мелочам, но тоже стоит денег. Может, какие-то шайбы еще придется докупить. Вот, ну, тем не менее, как-то так. Ну, кому долго занудно, извините, так сказать. А кому класс, ставьте лайк, пишите комменты. Да, кстати, на будущее. Я там как-то не рекламирую свой канал в телеге, потому что, по сути, я им и не занимаюсь. Но если кому-то связь прям такая уж будет нужна, вы можете меня найти в телеге по названию канала. Так же самое у меня в Телеграм адрес. Можете, там, надо будет что-то, пишите, спрашивайте. Ну, опять же, отвечаю редко. Это не то, что там я как-то... Просто времени особо редко туда захожу. Вот, так что, друзья... Очень приятно, что вот мои видосы там про АБС, про ну, там такое вот, про этот блок предохранителей находят отклик. Вы там прям пишете массово. Спасибо, спасибо. Блин, это прям очень приятно. Я думаю, ну, для себя-то я записал. Да, я сам своими же видео пользуюсь. Вот такие же проблемы, они происходят регулярно на разных машинах, ну, на разных спринтерах. Раз свой же видос открыл, посмотрел, класс. Ну, жаль, у меня, наверное, нет примера, как он басил до того, как эта проблема. Ну, вот звук такой прям бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Вот именно такой был звук. Ну, друзья, сейчас попробую еще в конце подснять. Вот, надеюсь, сейчас форсу поставлю. Она не будет пропускать компрессию. Кольцо нормально уплотнится. Даже специально смазку на кольце оставил, чтобы она там хорошо внизу в шахте села. И постараюсь вам подснять, как он заводится и какой у него сейчас звук. Так, друзья, ну раз уж это видео я уже начал, давайте
подушним, так сказать, еще пару наблюдений. Кто любит это, а кто не любит. Ну, не любите, я говорю, вперед. А кто любит, вот еще парочка моих наблюдений. Значит, смотрите. Смазка вот эта керамическая для форсунок. Ну, ей можно не только форсунки, наверное, смазывать, ей можно смазывать все, что подвергается высоким температурам нагрева, там, не знаю, может, пальцы в суппортах. Мне кажется, ну, опять же, мое личное мнение, мне кажется, наверное, можно. Возможно, прокладку между турбиной и коллектором как-то можно. Ну, в общем, такая, как бы, керамическая смазка для высоких температур. Так вот, вот этой баночки, наверное, ее хватит раз 30, вот так вот, мотор на 5 форсунок, да, вынять форсунки и поставить, потому что ее совсем чуть-чуть уходит, я вот на отверточку раз капельку взял, и у меня форсунка вся намазанная оказывается. Ну вот, по примеру этой. Второй момент, это вот сорванная резьба болта крепления форсунки. Когда это произошло, конечно, я очень, так сказать, у меня был стресс, ну, начал искать решение. И несколько вариантов я для себя придумал, как это решить. Значит, первое, что я замерил, это глубину. То есть резьбу сорвало как раз по рабочему диапазону болта, но там ниже еще есть миллиметров 5 резьбы, то есть где-то 5, 6, может 5,5 оборотов. Резьба здесь миллиметровая, то есть один оборот болта это 1 миллиметр в глубину. И как я это проверил? Да просто, я взял болт от крышки распредвала. Вот же голова еще одна. Я взял вот такой болт один. Он длиннее, но у него такая же самая резьба, такой же самый формат. Вот видите? Его попробовал вкрутить, сравнил, все это вымерял, там, насколько они друг от друга, разница у них, и понял, что вот там оно может зайти, ну, еще миллиметров на 5, и там он цепляет, там резьба осталась. Я подумал, ну, может взять уже, пожертвовать вот таким болтом, подрезать его и затянуть. Но потом выяснил, что для форсунок вот эти болты, они необычные, они особенные. У них название такое термокомпенсационные. То есть, видимо, этот болт учитывает разогрев головки блока цилиндров, ну, головы и что-то такое. То есть он особенный. Да и цепляться за 5 миллиметров резьбы как-то маловато. Не вариант. Ну и плюс еще портить хороший болт бугеля, ну, крышки распредвала. Второй вариант был. Вот тут у меня есть от Lexus кое-какие детали, и у него вот такие есть болтики. Он чуть короче. Сейчас сравним. Вот так вот. То есть чуть он короче. Но там резьбы внизу миллиметров... Сколько же там? По-моему, миллиметров 25 точно. Ну, короче, он бы зацепился. Но он толще. Если это шестерка, то это семерка. Можно было бы, да, так же само метчиком подрезать резьбу, расширить и таким болтом вкрутить. Ну, тут, опять же, кстати, у него тут этот же как под конус сделан, чтобы в замок, вот, в конус. На этом тоже такое вот что-то. Но он не залезет вот в это отверстие в лапке. То есть лапку надо рассверливать, портить лапку. Тоже не вариант был. Второй еще, ну, уже не второй, третий или какой там вариант был. Здесь конус углубить в лапки на эти же 5 миллиметров, которые там есть внизу резьба, чтобы этот же болт без изменений сел просто глубже и вкрутился туда, куда надо. Ну, опять же, портить лапку не хотелось. Ну, как-то не, так сказать, это колхоз. Поэтому вот решил, ну, нашел такое решение, что взял набор для ремонта резьбы. Вот еще раз покажу его. Вот такой вот. Они продаются на маркетплейсах, но я просто поехал в магазин специнструмента и купил. Он там, конечно, дороже оказался чуть-чуть, потому что на маркетплейсах этот же набор рублей 900 стоит, я за 1250 купил. Но, тем не менее, зато быстрее. Вот как-то так по этим вопросам. Ну, теперь
поставлю форсуночку на место. Ключ-лапка работает великолепно. И будем заводить машину. Вообще, признаюсь, я хотел с самого начала все это поснимать, как это делалось в процессе. Но, если честно, вот такие работы, которые я выполняю редко, с мотором, а еще и с дизелем, нерегулярно и редко. И такое вот, ну, психологически просто кажется, блин, а вдруг у меня там что-то не получится. Ну, смысл снимать. Ну, а тут вроде как, ну, вот я его запускал, он работает, проблема решена, и решил с вами поделиться. А крайне редко, ну что, ну вот в 2010 году у меня была Honda Civic. У нас на трассе пробила прокладку блока. Вот бензиновый мотор был 1.5 D15. Вот в селе остановились, заказали прокладку за 100 с чем-то километров в городе. Через 3 дня она пришла, и в этом же селе мы снимали головку на Хонде, вставили новую прокладку, тянули головку, нашли там у мужика динамометрический ключ. Вот, и как бы такой был раз. Потом один раз вот на Лексусе я тоже клапана регулировал. Ну там, правда, толкатели без гидрокомпенсаторов, там эти сами толкатели точатся. Вот, ну, отрегулировал, машина поехала. Хотя тоже мне тут рассказывали мотор менять, который я с Японии только вот, ну как, уже не недавно, это был 15-й год, но я с 15-го года за 9 лет на Лексаре, ну, не знаю, 1050 проехал. И мотор я брал с Японии, у него было 70 пробега. То есть на моторе 120 тысяч, мне рассказывают, я мотор приговорил. Ну как? Вот, оказалось, просто клапана порегулировать. Вот и весь, по сути, мой опыт с такими работами. Хотя, ну, образование инженера есть, оно никуда не делось. То есть примерно я понимаю, вот даже по мануалу моменты обтяжки на крышке распредвала. Ну хорошо, 9 ньютон-метров. Как по мне, даже, я бы сказал, и 10 можно тянуть. Ну, это мое личное мнение, не берите это. Руководствуйтесь мануалом. Но я к тому, что 9 для крышек распредвала это нормальный момент. Но вот для клапанной крышки 20 ньютон-метров. Болт, который БУ, он просто, видите, голова у него не выдержала 20 ньютон-метров. То есть, может быть, возьмите к себе на вооружение, что я вот даже понял по другим болтам, что 20-ка для них, ну, как-то многовато. И 17 ньютон выставил на ключе. 17-шка вот нормально. И я думаю, от этого много что не должно поменяться. Форсунки. Болт, да, 7 ньютон-метров, доворот на 90 градусов и через 5 минут еще на 90 градусов. То есть там с паузами. Я думаю, это уместно, если новая голова, причем оригинальная, может быть, да, уверенность в резьбе должна быть и в сплаве. Плюс новые шайбы, которые поджимаются, тянутся, ну, садятся, да. Но если мы садим в неизвестную голову форсунку шайба БУ, то есть которая уже поджата, уже как бы, да. Вот я 7-ку на ключе выставлял, 7-очку затягивал, нормально все. И потом от руки уже доворачивал ключом, кое-где на 90 градусов, кое-где даже чуть меньше, может даже градусов там на 70. Вот от руки просто чувствую, как бы, что, может быть, наверное, хватит, потому что может произойти что-то вот непоправимое. А учитывая, что, да, колодцы, вот эти резьбы болтов форсунок, они там с охлаждающей рубашкой контачат плотно, то, не дай бог, там что-то треснет, разлезется, лопнет, отвалится, ну все, голова прощай. А нам надо ехать, поэтому, ну, подтянул, услышу, что она там чихает, как швейная машинка. Ну, так же самое, не знаю, сниму, подтяну, там, как-то по ходу буду решать. Вот. На Форде, на Транзите, я помню, там вообще на форсунках шайб не было. Там такие термостойкие, как материал, забыл, как называется, ну, пластиковые такие термостойкие колечки. Вот. Их тоже, они трескались со временем, и он как швейная машинка начинал ехать. Такой чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Как-то так. Ну, короче, это мое личное мнение на вот опыте, который я сейчас, вот, так сказать, получил в процессе этих работ. Я никому, так сказать, в рекомендацию не ставлю, просто мой пример. Может быть, вы из него что-то себе почерпнете. А так, конечно же, мануалы придумал не глупый человек, он все эти моменты, все это инженеры высококвалифицированные проработали и как-то пришли к этим цифрам. Значит, так надо. Но эти моменты придуманы, видимо, для свежих деталей. Тут как бы важно учитывать, что машина-то уже далеко не молодая. И многие детали уже не первой свежести. Друзья, ну пора заканчивать видос. Давайте все-таки заведем уже машину. Форсуночка на месте сейчас будет стоять. И послушайте, как он сейчас работает. Вот так он теперь работает. Нормальный, приятный звук. Верхнюю крышку одену, пластиковую. Треск форсунок чуть тише станет. Звукоизоляция какая-никакая. Как-то так, друзья. На сброс воздуха вот я просто рукой проверял. Пятую форсунку я определил просто, когда вот руку подставил и по руке бил. Ну, била компрессия, воздух. И я понял, почему она сбрасывала. Потому что у нее вот проводка здесь, штекер так расположен. Когда ее вставляешь, я не заметил, что она на штекер легла. И начал затягивать первый раз. И она поджала штекер. Потом я ее ослабил, штекер достал и дозатянул. Это было неправильно, потому что надо сначала форсунку окунуть и немножко ее так покрутить туда-сюда обратно, чтобы она место свое приняла. И тогда вот сейчас она нормально стала. Такой вот вышел видос, друзья. На этом все. Ставьте лайки, пишите комментарии, кому понравилось. Хотя даже не знаю, много ли от этого сейчас толку. Но тем не менее, когда вы ставите лайки и что-то путнее пишете, я понимаю, что не зря постарался и снял этот видос, потому что мне сейчас еще монтаж предстоит. Это тоже занимает время. Надо оно, не надо. Но я бы был рад увидеть такой видос от кого-либо перед тем, как вот это все начал делать. Мне было бы полезно. Поэтому надеюсь, и вам тоже будет полезно. Все, до новых встреч, до новых видосов. Пока.